Мне с тобой хорошо. А вот с нею разжали руки от желания глотку не сдавить. Ты такая веселая, стойкая, мудрая, может быть. Она истеричка. И часто хотелось ее убить. Просто взять головой об острый угол. И не помнить, забыть, бежать. Только знаешь, она одна умела так меня понимать. Знала каждый мой глупый заскок, что люблю, что нет. Когда спать ложусь, когда гаснет свет, сигареты, пепел падает никуда. И она же умела так звонко злить. Да пощечин, да слез и криков, да возгласа «Уйди, ненавижу!» И она же умела мурлыкать, успокаивая. Но все же, мне с тобой хорошо. Ты спокойна, умна и горда. Ты не бросишь меня никогда, не предашь, как она. Ты же будешь со мной, да? Не уйдешь, не исчезнешь, не станешь злить. И не будет хотеться тебя убить. Крепко горло сдавить и услышать смертельный стон. А все дело в чем? Просто я не буду тебя любить. Шаня Анастасия, Тюменский государственный университет.